Садясь за написание данного рассказа, я не ставлю себе цель напугать вас или заставить усомниться, если можно так выразиться, обреченности каждого из нас. Но желаю открыть вам хоть малую часть страшной правды. Не могу утверждать на все 100%, но причина моего безумия и паранойи мне кажется известна. Впрочем, верить во все написанное ниже или нет, решать вам. И вообще, стоит ли быть таким, как все, и безропотно доверять малоизвестному автору? Последнее время я страдаю от панических атак. Они приходят неожиданно и также неожиданно заканчиваются. В одно мгновение я становлюсь тревожным, дыхание мое учащается, а в груди появляется странное чувство надвигающейся опасности. Мне неизвестно, откуда придет опасность. Я не знаю, куда мне смотреть и от чего защищаться. Но более всего меня пугает неопределенность. Это очередная паническая атака, или я действительно заметил краем глаза что-то, способное причинить мне вред, и оттого испугался. Я стал раздражительным, перестал выходить на улицу, запустил жилище и, видимо, начинаю потихоньку сходить с ума. Мне постоянно кажется, что со мной в квартире кто-то есть. Он быстр, ловок, отлично прячется и умело использует мои страхи, чтобы своими шорохами и тихими смешками окончательно довести меня, если не до суицида, так до чего-то более ужасного. Мне страшно спать, вернее, засыпать. Каждую ночь я засиживаюсь допоздна, читаю при свете и при включенном телевизоре, листаю новости, попивая крепкий кофе, и молю Всевышнего о том, чтобы спасительное электричество не иссякло, и моя квартира не погрузилась в полную опасность и темноту. Я сплю в маленькой комнате с балконом. Перед сном беру с собой кружку холодной воды, полностью заряженный телефон и, собственно, зарядку к нему. Затем поочередно включаю свет во всей квартире и в спешке дрожащими руками закрываю дверь в комнату на ключ, 2 оборота и небольшой шпингалет. После этого открываю балкон, чтобы немного проветрить комнату, а потом, когда балкон уже закрыт, а все окна на него занавешены, чтобы страшное лицо вдруг не померещилось мне посреди бессонной ночи, я заглядываю под кровать и, окончательно убедившись в отсутствии там монстра, ложусь под одеяло и закрываю глаза. Иногда свет в комнате может гореть до самого утра. Иногда я просыпаюсь и в полудреме выключаю его. Сегодня ночью опять случился сонный паралич. По моей комнате бегал черный карлик, а около кровати стоял обнаженный, тучный мужчина и противно мне улыбался. Но даже эти ужасы не так страшны, как мои кошмары, в которых мне приходится убегать от ужасных гниющих старух. И каждый раз я падаю на землю, лежу в ожидании смерти, пока чудовищное тело приближается ко мне с жуткой ухмылкой. И пытаюсь, как бы это смешно ни звучало, нащупать у себя на плече кнопку, которая остановит сон. Но у меня никогда не получается, и существо набрасывается на меня. Также последние 2 недели мне везде стало темно. То есть какое бы ни было освещение в квартире или за окном, все вокруг кажется мне мрачным и тусклым. Возможно, из-за недостатка витаминов у меня развилась куриная слепота, или из-за каждодневных ночных посиделок стало садиться зрение. Но что-то подсказывает мне, что виной всему стал именно незримый оккупант, что присвоил себе мою квартиру и медленно отбирает у меня последние полномочия. Началось это, как начинаются теперь мои панические атаки. Неожиданно. Однажды ночью я проснулся от небольшой тряски. Катя, моя девушка, в слезах молила меня подняться и посмотреть на окно. Мой рассудок был затуманен от резкого пробуждения, а все конечности обмякли и никак не желали подчиняться. Как тряпичная кукла, я болтался у нее в руках, пока она отчаянно пыталась привести своего единственного защитника в чувство. Наконец смысл ее слов дошел до меня, и я подскочил на диване, как от сильного электрического разряда, и уставился на окно. За стеклом стояли 2 мужских силуэта в больших фуфайках или полушубках
и, по всей видимости, вглядывались в нашу темную комнату. Я мог бы успокоить ее, сказав, что это проделки местных алкашей или шалости неугомонных подростков, что любят пошататься по району и ради забавы заглядывать в окна первых этажей. Но была одна загвоздка. Мы жили на 7-м. Девушка тряслась, будто бы в припадке, и с силой сжимала мне запястье. Мы оба сидели молча, боясь пошевелиться или ненароком издать испуганный звук. В комнате похолодало. У меня заболела спина, болезненно скрутило живот и стало совсем невыносимо дышать, словно сами легкие промерзли и отказались пропускать через себя воздух. Тогда я понял, что медлить больше нельзя. Освободился от захвата, спрыгнул с дивана и, как бешеный, побежал к выключателю, что, хвала небесам, располагался внутри комнаты рядом с дверями, и ледяной рукой ударил по кнопкам. Как только комната наполнилась бледно-желтым светом, моя девушка, поджав губы, прошипела: «Что ты наделал? Чертов глупец! Я собственноручно выдал нас неведомым ночным наблюдателям». Сдавленно ахнув, девушка закрыла рот рукой и медленно повернула голову к окну. Тишина давила на нас, сводила с ума. Температура в комнате не менялась. Нас, как свежую еду, будто поместили в большой холодильник. Я стоял около дверей и сверлил взглядом окно. Куда бежать? Прочь из комнаты? Конечно. А двери закрыть? Думал я, нервно сглатывая слюну. Задержит? Я покосился краем глаза на стеклянные вставки в дверях. Не задержит. Разобьют. Моя рука медленно потянулась к выключателю и легонько хлопнула по нему пальцами. Свет померк, но силуэтов за окном уже не было. В ту же секунду в дверь за моей спиной прилетел сильный удар, и я готов поклясться, что своими глазами видел неописуемо ужасное подобие человеческой кисти, что на мгновение прислонилось к узорчатому дверному стеклу. Девушка взвизгнула, а я, чуть не лишившись сознания, ударил по выключателю, рассчитывая на помощь спасительного света, отпрянул от двери и остановился посреди комнаты. Холод постепенно отпустил, и вскоре мы согрелись. Катя зажалась в угол дивана и сидела, укрывшись одеялом. Я, бесшумно ступая по комнате, занавесил окно, подпер двери компьютерным стулом и включил телевизор, чтобы заиметь еще один источник света. Что бы ни было там за дверью, оно точно знало, что мы внутри освещенного убежища, но соваться к нам не решалось. Ни о каком сне не шло и речи. Остаток ночи прошло в тревожном ожидании чего-то невероятно ужасного, но, к счастью, ничего не произошло. Утром из окна полился белый свет, и вместо двух силуэтов за стеклом можно было разглядеть мутную полупрозрачную дымку, несущуюся по грустному серо-голубому небу, что, несмотря на весь свой мрак, теперь казалось самым прекрасным зрелищем за последние несколько часов. И птицы, они просыпались, разукрашивая эту серую атмосферу в цвет надежды одними своими песнями. Немного успокоившись, я смело шагнул за дверь, обошел всю квартиру и, ничего не обнаружив, вернулся к Кате. «Давай в церковь сходим», — предложила она, подняв на меня свои большие, испуганные глаза. «Я не усну больше, это чертовщина какая-то». «Надо сходить», — бездумно кивал я, потирая вспотевший лоб. Но до церкви мы так и не дошли. Поход не сдался уже в подъезде, когда мы чуть не свалились в шахту лифта. Дело в том, что двери открылись, но кабина по какой-то причине остановилась на этаж выше. Отдать мне должное, я не утратил самообладание и тут же успокоил Катю, предложив спуститься по лестнице. В подземном переходе, что был неотъемлемой частью любого нашего пути, нам навстречу вышла противная низкая старуха. Она остановилась посреди дороги, осмотрела нас с головы до ног, ехидно усмехнулась, обнажив гнилые зубы, и, обратившись к Кате, мерзко пропела: «Дай-ка я тебя за локоток подержу».
В ужасе Катя отпрыгнула от старухи и спряталась за моей спиной. Бабка почесала густой пушок черных волосков над губой и громко рассмеялась. «Вы знаете, что вам лучше самим закончить». Она сплюнула кровь на кафельную плитку перехода и начала медленно к нам приближаться. От нее пахло потом и прочими нечистотами. Внешний вид женщины не на шутку пугал. Она шла, будто хромая на 2 ноги, и чуть слышно шипела. Не раздумывая более ни секунды, я схватил свою девушку за руку, развернулся и увел ее обратно домой, прочь от старой сумасшедшей. Дома Кате стало плохо, ее лихорадило, тошнило, она побледнела и похолодела. На все мои вопросы девушка отвечала через силу, трясущимися от страха губами. Я даже вызвал ей скорую помощь, но та, увы, по сей день не приехала. Мы уснули в гостиной и проспали до самого вечера. Идти нам было некуда. Оба детдомовские, с раннего детства друг за друга горой. Работаем вместе, друзей среди коллег не имеем. Да и зачем уходить? Дом наш совсем новый, место отличное, и никаких страшных баек про него не ходит, поэтому вряд ли можно списать бесовщину на происки древних духов, потревоженных строительством. Значит, дело именно в нас. Я поделился своими мыслями с Катей. Она не оценила моего пессимизма и заявила, что с завтрашнего дня намерена собрать вещи и покинуть квартиру. Когда время перевалило за полночь, мы ушли в маленькую комнату с балконом, в которой я сплю по сей день. Уселись на небольшую кровать и просидели при свете до глубокой ночи. «Давай не так категорично, прошу тебя», — говорил я, растирая ей дрожащие руки. «Завтра дойдем до церкви, нам осветят квартиру». «Не пойду я никуда», — хныкнула она. «У меня нет сил, я умираю, наверное. Да почему же на нас такая напасть?» «А ну-ка брось», — оборвал я. «Ну почудилось нам. Знаешь, из-за утечки газа может быть такое. Ну, галлюцинации. Одинаковое у двоих?» В моей груди завибрировал холодный ужас. Я стыдливо отвел от Кати глаза, чтобы не выдать себя, и глубоко вздохнул. Она же молча опустила голову мне на плечо и, хлюпнув носом, снова тихонько заплакала. Из дремоты меня выдернул знакомый щелчок выключателя. Я вздрогнул, повернув голову на дверь и прислушался. «Кто-то свет включил», – прошептала дрожащая Катя. В глубине квартиры послышался тихий смех. Мы сразу узнали его. Так смеялась эта чертова старуха в переходе сегодня утром. Я втянул живот, чтобы подавить в себе нарастающую панику. Аккуратно спустил ноги с кровати и чуть слышно поднялся. «Господи!» – испуганно проскулила Катя. Щелчок. На этот раз чуть тише. Видимо, теперь свет зажегся на кухне. Ночной гость пошел в противоположную нашей комнате сторону. Значит, мы выиграли время. Тихими, но довольно широкими шажками я приблизился к двери, взялся за заранее вставленный в замочную скважину ключ и обмяк от душераздирающего ужаса. Нечто на кухне громко рассмеялось и стремительно помчалось в нашу сторону. Тяжелые шаги отзывались эхом в моей больной голове. Я никак не мог закрыть дверь, руки не слушались меня, а ноги болезненно подкашивались в судороге. Свет зажегся в небольшом коридорчике за нашей дверью, спустя полсекунды, как мне удалось справиться с замком. В дверь сильно стукнули, а в нос ударил противный запах гнили. Я отошел на несколько шагов назад и пересел на корточки, желая разглядеть в щели под дверью ноги, если у этого вообще есть что-то похожее на ноги. Но так ничего и не увидел. Но, как оказалось, этому нечто не требовался физический облик, чтобы отбрасывать тень. Она медленно вытекла из-под двери, подобралась к кровати, однако, коснувшись моей ноги, остановилась и внезапно налилась красным. Жгучая, пульсирующая боль охватила меня. Я вскрикнул, схватился за обожженную конечность и запрыгнул на кровать. Тень снова стала черной и уползла под дверь.
На месте ожога нога покрылась мерзкими, наполненными гноем волдырями, которые доставляли мне максимум боли и дискомфорта в ту ночь, однако к утру бесследно исчезли. Захлебываясь слезами, Катя заткнула щель толстым одеялом, а мне выписала вполне заслуженную звонкую пощечину за несвоевременно закрытую дверь. События следующего дня запомнились мне крайне смутно, поэтому я заранее хочу извиниться за отсутствие некоторых особо интересных подробностей. Не могу сказать точно, спал ли я в эту ночь или провел ее в легкой дремоте, но когда Катя проснулась и вновь обратилась ко мне, на часах было уже около 9 утра. Первое, что нас удивило, была кромешная темнота на балконе и за окном, хотя стояла середина февраля, и рассветать стало намного раньше. Мы вышли на балкон, открыли окно и обомлели. Вместо привычных огней ночного спального района была чистейшая пустая чернота. Тогда, крепко сжав в руке найденную на балконе отвертку, я открыл дверь в комнату и принялся обходить квартиру. Свет горел в каждой комнате, даже в маленькой кладовой. В пустую черноту вел не только балкон, но и все окна, а также дверь. Вместо привычной лестничной площадки нам открылся самый настоящий вход в эту безграничную тьму. Мы долго не решались что-либо предпринимать. Сидели на кухне, пытались дозвониться в полицию, в МЧС, но связи не было. Неизвестно, почему электричество не исчезло и квартира не лишилась спасительного света. Но думать об этом, а уж тем более разбираться во всем, нам совсем не хотелось. Мне и сейчас не хочется. Не помню, кто из нас предложил выйти на разведку, но осуществили мы все следующим образом. Я снял бельевые веревки с балкона и связал их друг с другом, а Катя тем временем разрезала старые вещи на лоскуты, сшила их между собой и каким-то образом прикрепила к веревкам. По итогу мы получили длинный самодельный канат, который, признаться, вряд ли бы смог выдержать кого-либо из нас. Но в тот момент, когда единственное чувство, испытываемое тобой, это обреченность, ты перестаешь заботиться о логике вещей. Когда все было готово, мы с Катей вновь разругались, ибо не смогли сразу решить, кто именно пойдет во тьму. Я говорил, что не смогу позволить себе отпустить своего единственного, родного человека одного в неизведанную пустоту. А так ли она пуста? В конечном итоге мы решили, что на разведку пойдет Катя, а я, в случае чего, сразу вытяну ее оттуда за канат. Она обвязала себя вокруг пояса, робко осмотрела дверной проем, аккуратной поступью вышла за пределы квартиры и отошла на расстояние около 10 метров. «Тут ничего нет, только наша дверь», — кричала она довольно громко, но ее голос казался глухим и далеким. Тьма поглощала его. «Попробуй обойти сбоку, где окна!» — кричал я ей. Звуки разлетелись по квартире, но до Кати не доходили. Тогда я махнул ей и легонько дернул за канат. Девушка вернулась ко мне, и мы заперли дверь. «Это не такой пол, как в подъезде», — рассказывала она, запивая кусок вчерашнего хлеба теплым чаем. «Он вот как маты в спортзале, вроде не твердый, но и не мягкий». «А окна?» — взволнованно спросил я. «Окна ты видела? Свет, может быть?» «Нет, туда вообще свет не попадает, только дверь как белое пятно. Я, наверное, еще раз туда схожу. От двери аккуратно дойду до окна, только держи меня». Клянусь, я не помню, отговаривал ли я ее от этой затеи, или, возможно, сам стал ее инициатором, а описанный выше диалог — лишь плод моей фантазии. Но одно я помню точно. Катя зашла за угол, и пока я шел по квартире к окну, чтобы ее встретить, пропала. Канат попросту обмяк в моих руках. По телу пробежали мурашки, а в глазах потемнело. Моя пропавшая девушка не издала ни звука. Впрочем, я мог ее попросту не услышать. Тьма забрала Катю. Мне осталась лишь большая петля на конце каната. Обессиленный, я с яростью захлопнул дверь и упал посреди коридора, схватившись за голову. Слезы сами лились из глаз, в висках противно стучало, сердце бешено колотилось,
а в памяти яркими вспышками проносились моменты нашей с Катей совместной жизни. В тот момент я действительно отчаялся и, мысленно попросив Всевышнего о быстрой, безболезненной смерти, задремал. Проснувшись днем, я первым делом бросился искать свою любимую, но, увы, так и не нашел. Чернота за окном тем временем сменилась на привычный мне вид. Окружающий мир вернулся ко мне, или я к нему. Не теряя ни секунды, я собрал документы, деньги, некоторые вещи и ушел из квартиры. Вот и все покончено, думалось мне. На первое время было решено остановиться в недорогом отеле, а затем заручиться помощью коллег по работе и найти себе новое жилье. Единственное, что не давало мне покоя, это исчезновение Кати, и более всего меня интересовало, могу ли я вернуть ее назад. Но история квартиры на этом не заканчивается. Заснув в теплом номере отеля, утром я вновь очутился в своей маленькой комнате с балконом. Тот страх, что сковал меня по рукам и ногам, нельзя назвать липким или удушающим. Это был давящий ужас, что, подобно мощнейшему прессу, прижал меня к земле и постепенно вдавливал в холодный могильный грунт. Утром я решил вернуться к нашему первоначальному плану и все-таки отправился в церковь. Батюшки не было на месте, а церковные бабки лишь развели руками и после всех моих рассказов о таинственной темноте, забирающей людей, посмотрели на меня, как на безумца. Но среди нескольких попрошаек, что можно встретить у ворот любого храма, нашелся один полезный мужичок. Он сам подошел ко мне, взял под руку, прошептал что-то вроде: «От тебя за верстой гнилью тянет. Что, тоже с темнотой дело имеешь?» «Да вижу. Пойдем. Я тебе за бутылочку белой все расскажу, не бойся». Я вел его за собой практически бездумно. Да, было довольно глупо и безответственно с моей стороны пускать странного незнакомца в свою квартиру, тем более в такой сложный для меня жизненный период. Но в тот момент мне было решительно все равно. Я действительно отчаялся. На кухне мы уселись по разные стороны стола, открыли бутылку водки и, пропустив по стаканчику, заговорили. Илья, так звали мужика, смотрел мне прямо в глаза и с пугающей точностью угадывал мое состояние. «Так, значит, силуэты видел. Проходили. И тьма. Все-таки да. И спать поди клонит постоянно». Я кивнул. «Конечно, еще бы тебя не клонило. Они все силы высосут», — качал он головой. «Да кто это есть-то, Илья? Куда мне бежать от них?» — выл я, чудом сдерживая слезы. «Ой, сынок», — вздохнул он, — «понимаешь, тебе в квартире сидеть опасно, но выходить из нее еще опаснее. У тебя в доме чудовище. Даже не чудовище, а скорее, как бы тебе это объяснить, само зло. У них не агентура какая-нибудь, чтобы справки в 2 счета наводить и узнавать, как тебя можно выманить во тьму. Это не призраки и не демоны. Об этих только юродивые знают, да пациенты. Психи, в общем. Ты в отеле от них уже не скроешься. Все уже, квартира оккупирована, можно сказать. А ты теперь, считай, ее частью стал. Вот они тебя к себе и тащат». «Как они меня живого тащат? Я же не колдун какой-то, душу не продавал никому, обряда не делал, жил и не трогал никого». Я бил себя ладонью по груди, на моих глазах навернулись слезы. «Да оно и не важно, колдун, не колдун, ты пойми, им все равно, кем питаться. Они сцапывают, кого попало, и тащат в жертву своему хозяину. Никто не защищен, ни президенты, ни артисты, ни такие простачки, как мы с тобой. Вот так пропадает человек, и все, гадайте потом, что с ним случилось. Мы же хрупкие все, как хрустальные, чуть нас стукни, разобьемся. А душехлеб этот не где-то в космосе, а повсюду. Даже бок о бок с нами живет. Но вот только как стукнуть, не знает. Тащат его слуги нас по одному, до поры». «А ты сам-то как держишься?» Успокоившись, спустя пару минут спросил я. «Ой», — отмахнулся Илья, — «из последних сил. Меня почти разбили, сынок. Недолго осталось.
Сам вот у церкви трусь. Думаю, вдруг помогут. А как тебя увидел сегодня, так вместо надежды, наоборот, тоска появилась. Нет нам спасения, наверное. К тебе тоже сначала силуэты в окне пришли? Да разве я упомню? Они ж и память высасывают, и другие воспоминания вшивают. Скоро совсем с катушек слечу. Помню последние дни, как Райка ко мне приходила. Тоже запомнил, а что раньше было, позабыл. А что это за душехлеб-то такой? И что за Райка? Слуга его какая-то? Эге, усмехнулся Илья. Про первого толком нигде не прочитаешь, они тебе сами нашепчут. А Райка ему не слуга, хотя та еще нечисть. Давай-ка я тебе лучше покажу. Мужик схватил меня за руку, приблизился ко мне лицом и широко раскрыл глаза. Я не успел и пикнуть, как оказался поглощен его бездонными черными зрачками. Как будто телевизионные помехи пронеслись мимо моих глаз. А затем все окружение начало переливаться самыми мерзкими цветами. И вдруг картинка стала четкой. Я был невидимым наблюдателем, прикованным к углу комнаты, как камера видеонаблюдения. Прямо передо мной возникла неубранная, прокуренная кухня, освещаемая тусклым светом из запотевшего, заклеенного малярным скотчем в некоторых местах окна. В углу у ржавой батареи сидел Илья. Он курил вонючую дешевую сигарету и громко кашлял, выпуская горький дым. Рядом с ним, перебивая ядреным запахом своих рыночных духов тяжелую сигаретную вонь, сидела тучная женщина в ярко-красной блузке. Кривым указательным пальцем она поправляла крашеную челку и им же грозила Илье, причитая: «Загубил жену, только ты виноват и никто больше. Всю жизнь по одному закону прожить можно. Всегда работала». Илья бездумно кивал, кривя рот. «Как должно быть?» – продолжала Райка. «Муж жене спуску не дает, а жена – мужу. Он все ее истерики должен на нет сводить, чтобы она из мухи слона не делала. А жена его обязана в узде держать, чтобы с плохими людьми не водился. И руку на нее поднимать не смел. Иначе либо она, стерва, его в могилу сгонит, либо он ее кокнет». Илья громко закашлялся. «Вот-вот», – Райка потрясла кривым пальцем. «Не получается одному с другим совладать. Расходитесь к чертям и ищите другого себе, по силам. Вот и весь сказ». «Да куда мне уходить, Рая?» Громко, затянувшись сигаретой, прохрипел Илья. «Я же любил ее». «Кого ты любил?» Ехидно рассмеялась женщина, покачав головой. «Ты убил ее, Илья. Когда любят, руку поднять боятся, а ты насмерть ее. Тебе тут покоя не будет, соседи все знают, и от милиции ты не спрячешься. Думаешь, сбежал и все? Да не сбегал я!» Илья стукнул ладонью по столу. «Я проснулся тут!» «Ильюш, тебе самому легче будет. Повесься вон в комнате, да и все». Илья опустил голову и тихонько завыл. Помехи снова перекрыли мне вид. В ушах запищало, а затем все резко стихло, и я вновь очутился у себя на кухне. Мой собеседник тер усталые глаза и тихо вздыхал. «Она права, сынок», – шептал он. «Я теперь и сам понял. Если ты сам не закончишь, то они тебя заберут». Илья зажмурился и тяжело вздохнул. «Только вешаться нельзя, это долго. Они тогда выиграют, пока ты умирать будешь. Надо быстро. Фен есть в доме?» «Чего?» – удивился я. «Голову которым сушат». «Есть». «До ванны дотянется?» «Ты что, Илья?» – воскликнул я, окоченев от ужаса. «Надо душу спасти, чтобы в рай попасть, или куда там, лишь бы не к нему». «Какой рай? Я же сам на себя руки наложу». Слезы вновь побежали по моим щекам. «Да даже в ад лучше, чем к нему в лапы. Но тут проблема, сынок. Если он тебя не получит, то рассердится и, может, стукнет сильнее обычного, а мы же хрустальные». Я окончательно паник. Мои руки похолодели, голова устало легла на грудь. Я робко облизывал сухие, трясущиеся губы и тихонько сопел носом, пока Илья заливал в себя стопку за стопкой. А мы еще видели какую-то бабку, она кровью плевала. Снова обратился я к нему. «Это тоже жертва.
Наверное, уже совсем плохая. Вздохнул мужик. Он сложил руки на столе, положил на них голову и задремал. Я тихонько поднялся, дошел до уборной, а когда вернулся, Ильи не было. Двери и окна были закрыты. Видимо, он попросту растворился во сне и вернулся к себе в оккупированную квартиру. Спустя 2 или 3 дня я завопил от ужаса и рухнул на пол, когда, проходя мимо большой комнаты, увидел посреди нее страшный железный гроб. В нем лежала моя Катя. Она была покрыта чем-то вроде каменной корки. Из ее глаз, ноздрей и рта вытекала темно-алая зловонная жидкость. Спустя несколько минут гроб бесследно исчез. С тех пор я перестал выходить из квартиры. Лишь изредка прислонялся ухом к входной двери и слушал разговоры соседей на лестничной площадке. Они говорили, что в подъезде стоит трупный смрад. Вчера я увидел в окне огромный полупрозрачный глаз. Он следил за мной, пока я, схватившись за голову, бегал как умалишенный от одной стены к другой. Теперь я, окончательно уничтоженный как морально, так и физически, оставляю после себя лишь эти записи. Анализируя все, сказанное Ильей, мне никак не удается понять одну вещь. Неужели спастись от душехлёба так легко? Тогда почему каждый второй не додумался до такого простого выхода? Даже если я, убитый горем после пропажи Кати, раздумывал о смерти. Быть может, все решившиеся на столь серьезный шаг сделали все неправильно и отдали сами себя в руки. А вдруг самоубийство и есть проигрыш? А Илья был одним из хитрых слуг, чья задача подстрекать невинных жертв сдать их души добровольно. Но если все обстоит иначе, и спасение одной души грозит сотнями других яростью неведомого зла, что своим стуком готов разбить нас, хрустальных, у меня нет ответов, как и сил их искать. Я истощен и готов к любому шагу. Нужна лишь искра. И все же знайте, я совершенно спокоен и уже ничего не боюсь. И беспокоюсь только о вас. И лишь одна мысль тревожит меня. Неужели действительно никто, даже самый простой и безобидный человек, не защищен? Но выбор есть всегда. Сдаться и предать других, очернив свою душу самоубийством, но, возможно, отдастся хитрому душехлёбу или почить от истощения и выиграть. Но где вероятность, что этот ход будет действительно выигрышным, и он не заберет меня, как говорил Илья? Впрочем, о моем решении вам уже не узнать. До поры.